объездная Ладейного поля. Фары уже забиты, поэтому, к сожалению, нифига. Только вот лунки, где пробит свет. Ближний, чуть-чуть дальше ближнего бьет, и все. А дальше не пробивает, потому что фара, вся ячейка фары забита. Это вот преимущество все-таки есть у фары, когда вот эти прямоугольные, они одна и ближний, и дальний. Это дает такое преимущество, что у вас всегда ближний, он есть, независимо от того, что и как. А дальний вот как-то вот есть, но хуже, но тоже есть. Если бы фары были раздельными, ее бы просто забило бы снегом, и все в метель. Потому что сейчас метель очень сильная. А мы все так же едем 90, потому что мы идем по графику. Да и зацепление хорошее, позволяет. Это дело даже не в графике и глупости. Просто зацепление хорошее, и можно ехать с такой скоростью. Многие люди пугаются этого и едут 60. Ну, как бы глупо их осуждать, потому что они едут в меру своих возможностей. Единственное, я осуждаю тех, кто начинает ускоряться. Встречный увидит, сбавляет резко ход. А потом, как встречный проходит, начинает ускоряться. И их невозможно безопасно обогнать, потому что ты идешь параллельно, пока не упрешься в следующую машину спереди. Тут он начинает ход сбавлять, и ты сбавляешь, потому что уже встречный идет. А те, кто едут с постоянной скоростью, блин, к ним вообще никаких вопросов нету, потому что понятно, что каждый едет в меру своих возможностей. Ну и в меру возможностей автомобиля, конечно. Потому что машины все разные, та же Европа, допустим, она здесь 90 вряд ли пошла бы, потому что, блин, ну не опасно. Зацепление хуже на Европе будет. Плюс вон как сильно давит аж. Потому что на дороге снежная каша, причем снега очень много, снег не чистится. Дорожники его не чистят, поэтому приходится в буквальном смысле перерасход топлива ввести и пробивать снежную кашу. И ветер еще сильный, порывистый. Машину постоянно уводит с траектории. Но мы едем, в этом-то и преимущество американцев, потому что они очень хорошо держат дорогу, у них хорошая курсовая устойчивость. Он дальний включая, почти ничего не меняется. А вот и первое ДТП уже сегодня. Мост оторванный. Ну тогда неудивительно, что здесь почистили. То есть это до заправки, от Ладейного поля до заправки в сторону Питера, это 5 километров почистили, а все остальное не чищено, потому что здесь авария произошла, поэтому здесь почистили. Чтобы создать видимость, что проблема не в этом, видимо. Так всегда происходит. Где авария, там начинают чистить именно в этом участке маленьком. Но так снега много. Сколько? Сантиметров 15-20. И метель. Зимушка, зима. Красота. Снег идет уже второй день у меня. Вчера в Петрозаводск проходил, перед Петрозаводском до пряжи был очень сильный снегопад, метель была, причем температура еще не последнюю роль сыграла к тому, что у меня получилось. Что получилось? То, что у меня машина стала перегреваться. Я, честно говоря, немного подобосрался. Я думал, что у меня где-то проблема с каким-то патрубком и утек антифриз. Но оказалось все проще. От того, что было -2, стало -4. Ехали мы быстро, снегопад очень сильно шел, получается. И как турбина постоянно давала большой буст, то есть мотор был под сильной нагрузкой, под хорошей, от того, что была снежная каша. Мотор стал перегреваться, а перегреваться он начал от того, что снегом залепило радиатор основной. Такое у меня вообще впервые.
То есть я еду, у меня температура поднимается, я включаю вентилятор, только выключаю, она опять поднимается. Это было очень интересно, очень что-то с чем-то. Пришлось мне сбавлять ход до 70. Я подождал, пока снег начнет То есть я ехал 70 км в час, не знаю сколько, блин. Ну, около часа, наверное. И ждал, пока снег пойдет на убыль. Станет ветер слабее, снега меньше. Как только снег спал, я остановился, постоял минуты где-то 15 и поехал. У меня радиатор подтаял и начал нормально циркулировать, ну, как охлаждаться нормально, начал антифриз. А до этого он не охлаждался, потому что есть там еще радиаторы, интеркулер есть радиатор кондиционера. Все это перед основными радиаторами было забито снегом. Пока я стоял, все это подтаяло, плюс пока я стоял, выяснилось, что я ехал на противотуманках от того, что вся морда, в буквальном смысле вся от грузовика, она была забита снегом, и фары вообще не светили, фары были забиты напрочь. Вот эти ячейки, там же не вровень идет с решеткой, ну как с капотом, не вровень вот с крыльями этими фары, они чуть-чуть утоплены, как бы глазницы. Эти глазницы были полностью снегом забиты. Снять я это, к сожалению, не догадался этот момент. Ну, вот такой вот факт. Потому что сколько лет езжу, такого, чтобы мотор грелся, у меня было, но такое, чтобы перегревался мотор и постоянно не успел вентилятор выключиться, снова включался, такого еще ни разу не было. Настолько сильно был забит радиатор. Ну, все бывает когда-то в первый раз. Едем дальше. Опять метель началась сильная. Опять метель началась сильная. Это мы в низинку спустились, здесь поменьше. Сейчас в горку поднимемся, будет повеселее. Будет опять ничего не видно вплотную почти. Он прямо полосой идет. Ну вот и прошло 40 минут, и снег начал подходить к концу. Шучу, все намного хуже. Прошло буквально тут 2-3 минуты. И снег спадает не потому, что он закончился, а потому, что вон сзади огромнейшее облако снега. И впереди будет снег, 100%, не сомневаюсь. Потому что мы сейчас вошли в эпицентр. А почему я это понял? Да потому что нету ни ветра, ничего, тишина. Такое вот небольшое затишье. И потом опять снег будет. Почему я уже в одежде? Это я еще куртку снял. Сейчас ходили, машину переворачивали. Скользанул мужичок, блин. На реношке ехал. Перевернулся. Ну, удачно там. В принципе, все цело. Только что крыша там чуть-чуть замята. Да, лобовое стекло. Сам целый, жив. Супруга его целая. Или там девушка, не знаю кто. В общем, девушка с ним была. Парень, можно сказать, молодой. Будьте внимательны, потому что с виду вот так вот получается. Вроде как обычная дорога с виду, а на деле это голый лед, по которому машина вот, ну, может повести себя очень непредсказуемо. Надеюсь, что никого такая участь не постигнет. Но самое интересное и самое приятное, что все-таки на этой дороге отзывчивые. Вот сколько я остановился, еще 2 машины остановились, потом еще чуть позже остановились 2. И мы руками перевернули назад эту машину на колеса. Посмотрел, он жидкости, все в порядке, завел ее. Ну, в общем-то, удачно, очень удачно. Снег мягкий, он лег на крышу. Повезло. Все цело, живой. Собака внутри еще бегала, мелкая. Он окно открыл, чтобы машину направить. Собака тоже прибежала, мопс или что-то такое. Ну, нормально. В принципе, не страшно. Вот такое как бы
Не могу сказать, что приятно видеть, но все равно радует, потому что никто не пострадал серьезно, кроме как имущества. Хотя это, конечно, неприятно, но, блин, все же сами живы, здоровы, а это главное. Будьте внимательны на дороге, особенно зимой. Паркинг. Но пришлось встать не на паркинге, потому что он в диле. А потом удивляются, почему их так не любят. Да потому что ведете себя как свиньи. Нет бы друг за другом встать, вы же ведь все равно с одной конторы. Нет, надо встать, блядь, парадно, чтобы все перегородить, уродцы. It's New Year's Day here on the border, and it's always been this way. I never do the things I oughter. I think I'll stay. It's New Year's Day. Ехал, думал, чё, блин, машин наката нету. Так а снега это, ля, сколько? Снега сантиметров 30 насыпало. И у меня, естественно, наката по такой дороге-то не будет. Вон, по самые диски. Как мы работаем. А, не видно. Но он сзади. По прицепу видно диски снега. Я не знаю, как сюда будет на этот тандер Европа заходить. Он тоже упражняется парень. Потому что заехать было непросто. Заезжал на блокировках. А мы едем дальше. Впереди поворот на Магнит. И что-то машины стоят. Или ДТП, или не смог подняться. Непонятно нифига. Хотя я сегодня утром поднялся. Ну, блин, там снега, конечно, вот на этом подъеме по колено было. Но он рыхлый был, я его просто пробил легко. А сейчас что-то стоят, вот непонятно. Либо сложило кого-то. Да, не смог подняться, ее, наверное, хотели трактором поднять. Или выравнивали. Скорее всего, выравнивали. Потому что что-то непонятно, как он стоит. I think I'll stay. It's New Year's